Кулакова состоялись соревнования по автозвуку и стайлингу автомобилей. На мероприятие приехали участники с нескольких городов области. Зрители, как взрослые, так и дети, с восторженными взглядами наблюдали за рычащими моторами и дрожащими стеклами. 30 участников судили по нескольким номинациям. Замеры проходили в зависимости от стоимости акустики, которая стоит в автомобиле. Соответственно, на каждый класс было 3 призовых места. Вот. Замерялось все по децибелам, давление, сколько давит сабвуфер. «Синяя четверка» собрала больше всего стикеров. Именно так выбирали победители зрительских симпатий. Счастливчик получил клапанную крышку от малярной мастерской. В этом году участие принимали в зимнем дрифте на ВАЗ-2104. И я решил показать свою четверку, то есть, которую мы делали непосредственно с моим другом Сергеем. Сын мне помогал во всем. Вот. Переделана моя машина, то есть наша машина полностью вся. Вот, то есть у него только остался чистый кузов, остальное все не свое. Для главных соревнований машины разделились на несколько категорий. По автовыставке мы проводили определенные критерии. То бишь, было у нас всего 2 номинации: технический тюнинг и old school. Оценился стайлинг, то бишь, это внешний вид автомобиля, детейлинг, это внутренние переделки какие-то. В техническом тюнинге оценивалось то, что в подкапотном пространстве. Допустим, другой двигатель стоит, что-то какие-то новые технические решения, связанные с тюнингом. Подобные крупные мероприятия для автолюбителей проводятся несколько раз в году. О них сообщается в группе ВК drive2.ru. Ребята также приглашают всех желающих присоединиться к встречам, на которых с радостью дадут совет и поделятся опытом в апгрейде машины. Нас можно найти как ВКонтакте, если в поиске найти drive2.ru Блакова. Так что мы всех ждем, всем всегда рады. Приходите, приезжайте, подписывайтесь ВКонтакте, Инстаграме. Победители каждой номинации получили ящики для инструментов, которые уже наполнены аксессуарами по уходу за машиной. А счастливчик, выигравший в лотерее, приобрел новенький сабвуфер.